Все, всем привет, с вами канал PS4 Xbox One Russia. Сейчас мы покажем, как отвязывать автопродление подписки Nintendo Switch Online. То есть вы заходите в ваш профиль сюда, нажимаете настройки. Вот. Дальше заходите в опцию меню магазина. И далее здесь видите информацию о ваших картах. Вот. И дальше пункт Nintendo Switch Online. Вот сюда заходите. Вот, у меня уже отключено автоматическое продление. Вот здесь вот будет кнопка «Место продлить», «Отключить автоматическое продление». Все. То есть вы ее нажимаете, и у вас автоматическое продление отключается. Соответственно, чтобы его продлить, вы просто нажимаете «Продлить» и уже выбираете конкретно план, какой вы хотите использовать. Вот, то есть потом перейти к покупке, и все, вводите там уже либо номер карты, либо со средств на аккаунте списывается, все. То есть все очень просто, но запутаться легко вот в этих вот штуках. То есть изначально я на видео показывал, когда мы обзоривали магазин, вернее подписку вот эту вот, что вот, соответственно, что вот отключать именно через... Вот, видите, способ оплаты автоматического продления, только средства, вот здесь изменять. Здесь тоже можно изменять, он не сможет ее продлить, но правильнее это делать через то меню. То есть, заходите в меню магазина, и вот здесь уже отключаете. То есть, вот пункт Nintendo Switch Online, вот сюда конкретно проваливаетесь, вот, и уже, собственно, здесь именно отключаете и подключаете. Вот здесь вот именно целая страница для работы с этими автоматическими продлениями. То есть, также есть справка в автоматическом продлении. Вот. Так что, в принципе, все. Вот по просьбам зрителей вот сняли такое видео. Так что заходите, отключайте автоматическое продление. Оно подключается, кстати, автоматически, если вы выбираете подписку там, на месяц, там, на год, он, то есть автоматически ставит продление. Вот. Даже если вы бесплатно выбираете, он по умолчанию ставит на месяц продление. Вот, то есть не забудьте ее отключить. Ну, если она, конечно, вам нужна. А саму подписку и обзор можете посмотреть на видео. Вот, все, на этом все. Всем пока.